Ну, короче, браконьеры в лес, хули, приезжают, зверей загоняют, нахуй. Тут хуяк загнали лося и волка, нахуй. Ну, говорит, хуярят на снегоходах, нахуй. Лось с волком ебашат от них, блядь. Ну и, блядь, волку такая мысля приходит, говорит, лось, говорит, сейчас из сил выбьемся, говорит, нахуй, говорит, они нас загонят, догонят, пизда нам, говорит, давай, говорит, сначала я, говорит, на тебе, говорит, поеду, говорит, блядь, сил наполнюсь, говорит, а потом, говорит, ты на меня пересядешь, нахуй. Ты, говорит, ты потом на меня, говорит, пересядешь, говорит, побежим, блядь. Лось такой, ну давай, волк на лося прыгает, они хуярят, лось, волк отдыхает, они ебашат, нахуй, лось такой, блядь, волк, все, устал. Он говорит, ну хули прыгай на меня, нахуй. Лось на волка прыгает, хуяк, такие пешком идут, нахуй. Лось такой в ахуе, говорит, ёбана, ты что нас сейчас догонит? Говорит, пиздец, нахуй, ёбана. Он такой, блядь, что делать? Такой, хуяк, ему на полшишечки, нахуй, на. Хуяк, волк на рысь перешел, нахуй, ёбана. Лось такой, ну нихуя. Хуяк, ему еще чуть-чуть вгоняет. Волк в галоп ебанул, нахуй. Лось в ахуе на всю катушку, вон на нахуй! Хуярят там пиздец, снег разлетается нахуй! Волк поворачивается, говорит, лось, вытащи немного, разобьемся! Вот это прикол, блядь! На пол шишечки вытащи! Че, ебаный в рот, Прикалывайся, че угораешь, что ли? Лось